السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल बदरी सहाबा का मैं जिक्र कर रहा हूँ. Сегодня я расскажу о сподвижниках посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, которые участвовали в битве при Бадре. О жизни некоторых сподвижников очень подробно рассказывается в истории ислама и повествованиях. Но есть некоторые из них, информация о которых очень мало. Но по причине того, что они участвовали в битве при Бадре, они имеют высокий статус. И поэтому мы должны упомянуть о них, даже если это будет несколько строчек. Сподвижники, о которых я сегодня расскажу, являются теми сподвижниками, информации о которых очень мало. Первый сподвижник — это Субай бин Кайс бин Айша. Некоторые историки писали, что именем его деда была Аббаса, а другие Айша. Саби бин Кайс бин Айша был ансаром и происходил из племени Хазрадж. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Его мать звали Хадиджа бинт Умар бинт Зайд. У него был сын, которого звали Абдуллах. Его жена была из племени Бану Джидара. Его сын Абдуллах умер в детстве, и кроме него других детей у него не было. Хазрат Убада бин Кайс и Хазрат Зайд бин Кайс были его братьями. Имя второго сподвижника — Хазрат Анис бин Катада. Он погиб в битве при Ухуде. Некоторые люди писали, что его звали Анас. Но правильное его имя Анис. Мухаммад бин Исхак и Мухаммад бин Умар писали, что его имя было Анис. Он участвовал в битве при Бадре вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и погиб в битве при Ухуде. У него не было детей. Есть повествование, в котором говорится о том, что когда он погиб в битве при Ухуде, он был женат на Хансе бинт Худам.
Следующий сподвижник Хазрат Малил бин Вабра. В повествованиях его имя пишется по-разному. Ибн Исхак и Абу Наим написали его имя как Малил бин Вабра бин Абдуль-Карим бин Халид бин Аджла. А Умар и Кальби написали его имя как Малил бин Вабра бин Халид бин Аджла. Он был из племени Бану Аль-Хазрадж, его ветви Бану Аджлан. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. У него были дети по имени Зейд и Хабиба. Его женой была Умми Зайд бин Назла бин Малик. Дальше его род не развивался. Его также называли Халид бин Аджлан. Существует повествование, в котором говорится, что он участвовал в битве при Бадре и во всех остальных битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Следующий сподвижник это Науфиль бин Абдулла бин Назла. Он погиб во время битвы при Ухуде. Некоторые писали его имя как Науфиль бин Тальба бин Абдуллах бин Назла бин Малик бин Аджлан. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Он погиб в битве при Ухуде, и его род не получил дальнейшего развития. Есть еще один сподвижник по имени Вадия бин Амр. Ибн Кальби написал его имя как Вадия бин Амр бин Ясар бин Ауф. А Абу Машар написал его имя как Рафа бин Амр бин Джарат. Он был из племени Бану Джухайна, которое состояло в союзе с племенем Бану Наджар. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Рабия бин Абр был его братом. Был еще сподвижник по имени Язид бин Манзар бин Сарах бин Ханнас. Он был из племени Бану Хазрадж и участвовал в баяте Укуба. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал побратимами Язид бин Манзара и Амира бин Рабия. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Он умер бездетным. Его брат Макир бин Манзар также участвовал в баяте Укуба и битвах при Бадре и Ухуде. Был еще сподвижник по имени Хаджа бин Хамир Аль-Джаши. Относительно его имени есть разногласия. Ибн Исхак написал его имя как Хвараджа бин Хумаир. Муса бин Укуба написал его имя как Харса бин Хумаир. Вагди написал его имя как Хамза бин Хумаир. Некоторые написали имя его отца не Хамир, а Джамир. Но все соглашаются в том, что он был из племени Адша, которое состояло в союзе с племенем Бану Хазрадж. Его брат Абдуллах бин Хумаир участвовал вместе с ним в битве при Бадре. Был еще сподвижник по имени Сурака бин Амр. Он был из ансаров, и полное его имя Сурака бин Амр бин Атия бин Ханса Ансари. Он погиб в битве при Муте в месяц Джумадуль-Аваль на 8 году по хиджри. Его мать звали Атия бинт Кайс.
Он был из уважаемого племени Бану Наджар. Есть разногласия относительно времени принятия им ислама. Одни говорят, что он принял ислам до хиджры посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, а другие говорят, что он принял ислам после хиджры посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал побратимами Нахджа Мауля Амра и Сураку бин Амра. Он участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, Хандак и битве при Хайбаре. Он также участвовал в заключении Худайбийского мирного договора. Также вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, участвовал в Умратуль-Каза, умре на следующий год после заключения договора Худайбии. Он был из тех счастливых сподвижников, которые участвовали в баяте Ризван. Его род прервался на нем. Имя следующего сподвижника – Ибад бин Кайс. Он тоже погиб на 8-м году по хиджре в битве при Муте. Относительно его имени есть разногласия. Некоторые пишут его имя как Ибад бин Кайс бин Иша, а некоторые написали имя его деда вместо Иша Аббаса. Он был дядей Хазрата Абу Дарды. Вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, битве Хандак и при Хайбаре, а также он участвовал в переговорах в Худайбии. Был еще подвижник по имени Абу Заях бин Сабит бин Ну'ман. Он погиб на 7-м году по хиджре. В повествованиях его имя записано как Умайр бин Сабит бин Ну'ман бин Умайя бин Имрауль Кайс и Ну'ман бин Имрауль Кайс. Он был известен по кунье Абу Заях. Он участвовал в битвах при Бадре, Ухуде, Хандаке и погиб на 7-м году по хиджре в битве при Хайбаре. Повествует, что один иудей ударил его по голове и отрубил ему голову. Так он погиб. Имя следующего сподвижника – Хазрат Анса. Он погиб в битве при Бадре. Относительно его смерти есть разногласия. Некоторые говорят, что он был еще жив при халифате Хазрата Абу Бакра Сиддика, разиллаху анху. Он был рабом, освобожденным посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Некоторые пишут его имя как Абу Анса, и согласно некоторым повествованиям, его кунья была Абу Масрух. Он принял ислам еще в начальный его период. И переселился в Медину и до своей смерти был гостем Саада бин Хесма. Самым любимым его делом было служение посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он был настолько послушен ему, что просил у него разрешения сесть. Вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он участвовал в битве при Бадре. Имя следующего сподвижника Абу Кабша Салим. Абу Кабша – это его кунья. Он погиб в период халифата Хазрата Умара, разиллаху анху. Согласно некоторым повествователям, его именем было Салама. Он был освобожденным рабом посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и персом по происхождению. Он участвовал в битве при Бадре. Он родился в Аусе.
Относительно его родины и происхождения есть разные повествования. Некоторые говорят, что он был персом, а другие, что он был даоси или из Мекки. Он принял ислам еще в его начальный период и затем переселился в Медину. Он участвовал во всех битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Когда он переселился в Медину, он остановился у хазрата Кульсум бин аль-Хадам. Согласно одному повествованию, он остановился у Сада бин Хасми. Он умер 22-го Джумади Сани, первый день после выбора халифом хазрата Умара. Следующий сподвижник Марсад бин Аби Марсад. Он умер в городе Раджи на 3-м году по хиджре. Он участвовал в битве при Бадре и был побратимом Хамзы бин Абдуль-Муталиба. Он участвовал в битве при Бадре вместе со своим отцом и принял ислам в его начальный период. Он переселился в Медину еще до битвы при Бадре. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его и Аус бин Самита побратимами. Он принимал участие в битве при Бадре на лошади, которая имела кличку Субл. Ибн Исхак писал, что Марсад бин Аби Марсад был командиром отряда, который посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил в сторону Раджи. Это был месяц Сафари, 3-й год по хиджре. По некоторым повествованиям, командиром этого отряда был Асим бин Сабит. Подробности его мученической смерти следующие. Племя Бану Азр и Бану Кара сделали вид, что они приняли ислам и попросили прислать к ним учителей, чтобы они научили их исламу, и согласно некоторым повествованиям, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил к ним группу сподвижников во главе с хазратом Марсадом или Асимом. Когда они приехали в Раджи, то люди из племени Бану Хазила пришли туда с мечами и сказали: «Мы не хотим вас убивать, мы просто хотим получить за вас выкуп, и мы обещаем, что вы будете находиться под нашей защитой». В ответ на это хазрат Марсад, хазрат Асим и хазрат Халид разияллаху анху сказали: «Мы не верим в ваше обещание», и таким образом они погибли, вступив с ними в сражение. Был еще сподвижник по имени хазрат Абу Марсад бин Аас бин Аль-Хусайн Ганви. Он погиб на 12-м году по хиджре. Согласно некоторым повествованиям, его куньей была Абу Хасан. Он был из Сирии. Он принял ислам еще в начальный его период и получил разрешение посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, переселиться в Медину. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его и Убада бин Самта побратимами. Когда он и его сын Марсад переселились в Медину, они вдвоем остановились у хазрата Кульсум бин аль-Хадама. А согласно некоторым повествованиям, они остановились у Саада бин Хасима. Он участвовал во всех битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и занимает особое место в истории ислама в связи с тем, что когда хазрат Хатиб бин Абу Балта до победы над Меккой написал письмо в Мекку своей семье, чтобы они проявили осторожность, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, узнал об этом письме посредством откровения от Всевышнего Аллаха и отправил туда 3 всадников, чтобы они догнали женщину, которая везла это письмо, и одним из этих наездников был хазрат Абу Марсад. Хазрат Али разияллаху анху передал, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил меня, Абу Марсада, Ганва и Зубайра верхом на конях. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал:
Когда вы доедете до Рауза Хах, то там вы найдете одну женщину из числа многобожников, у которой есть письмо Хатиба бин Абу Балты, который написал его многобожникам. Это повествование взято из сборника хадисов Бухари. Хазрат Абу Марсад передал также один хадис, который есть в сборниках хадисов Муслима и Багви. Он передал: «Я слышал от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, что он сказал: не сидите на могилах и не поклоняйтесь в сторону могил». Он умер во время халифата Хазрата Абу Бакра Сиддика на 12-м году по хиджре в возрасте 66 лет. Имя следующего сподвижника — Хазрат Салид бин Кайс бин Амр. Он умер на 14-м году по хиджре. Его полное имя — Хазрат Салид бин Кайс бин Амр бин Абид бин Малик. Хазрат Салид бин Кайс и Хазрат Абу Сальма сломали идолов Ади бин Наджара из рода Бану Ауди. Когда Хазрат саллаллаху алейхи вассалям переселился в Медину и въехал в город верхом на верблюдице, каждый хотел, чтобы он остановился в его доме. Когда верблюдица проходила мимо домов рода Бану Ауди, которые были родственниками посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, по линии матери, поскольку Сальми бинт Амра была из этого племени, Салид бин Кайс, Абу Салид и Асира бин Абу Харджа хотели остановить верблюдицу посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Увидев это, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: не останавливайте мою верблюдицу, она остановится там, где пожелает Аллах. Хазрат Салид вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, при Хандаке и во всех других битвах. Он погиб в битве Джасраби Абид на 14 году по хиджре во время халифата Хазрата Умара. Имя следующего сподвижника — Хазрат Муджазар бин Зияд. Муджазар — это его куни. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его и Акила бин Бакира побратимами. Согласно другим повествованиям, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Укаша бин Мухсина. Абу Исхак рассказывает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, запретил убивать Абу Бахтари, потому что он удерживал жителей Мекки от притеснения мусульман и сам тоже никогда не причинял боли посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Муджазир встретился с Абу Бахтари и сказал ему: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, запретил нам убивать тебя. В это время вместе с Абу Бахтари был его друг по имени Джанада бин Малиха из племени Бану Лайс. Абу Бахтари звали также Аас. Он спросил: а какое указание у вас есть относительно моего друга? Хазрат Муджазир сказал: клянусь Аллахом, мы не оставим в живых твоего друга, потому что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, дал нам указания только относительно тебя. На это он сказал: если мы умрем, то умрем вместе. Я не допущу, чтобы женщины в Мекке говорили, что я оставил своего друга ради сохранения своей жизни. Он вместе со своим другом начал сражаться, и Хазрат Муджазир убил его. После этого Хаджар Муджазир пришел к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал:
Клянусь Аллахом, я долго настаивал, чтобы он сдался в плен. И я не хотел убивать его, но он не согласился, и в конце концов мне пришлось сразиться с ним и убить его. Дети Хазрата Муджадыра жили в Медине и Багдаде. Аби Вааза передал, что после битвы при уходе 3 человека были похоронены в одной могиле. Это были Муджадыр бин Зияд, Науман бин Малик и Абда бин Хасас. Существует еще одно повествование, в котором говорится о том, что Аниса бин Тади пришла к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и сказала: «Мой сын Абдуллах участвовал в битве при Бадре и погиб в битве при Уходе. Я хочу похоронить его поближе к моему дому, чтобы я была ближе к нему». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, разрешил это, и было принято решение, что Хазрат Абдуллах и его друг Хазрат Муджадыр будут похоронены в одной могиле. Их завернули в одно одеяло, положили на верблюда и привезли в Медину. Хазрат Абдуллах был крупного телосложения, а Хазрат Муджадыр был худым. Но в повествовании написано, что на верблюде они весили одинаково, и люди удивились этому. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: их поступки сделали их одинаковыми. Следующий сподвижник — это бин Джамух. Он умер во время халифата Хазрата Умара. Он участвовал вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в битвах при Бадре, Уходе, Хандаке и во всех остальных битвах. Он был вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в битве при Уходе и поклялся, что будет вместе с ним до своей смерти. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в своей книге «Сират Хатам ан-Набиин» пишет: там, где решил остановиться посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, для битвы при Уходе, было не очень подходящим местом для битвы. И Хазрат Хабаб бин Мунзар спросил у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям: вы выбрали это место по указанию Всевышнего Аллаха или это только военная тактика? Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: нет, это не было мне указано Всевышним Аллахом. Если у тебя есть какой-то совет относительно этого, то дай его. И Хазрат Хабаб бин Мунзар сказал: по моему мнению, это место не очень подходящее, и нам надо пройти чуть дальше и захватить источники воды. Я знаю эти источники, и там очень хорошая вода, и обычно ее бывает очень много. Посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, этот совет понравился, и поскольку армия курайшитов находилась еще за горой, поэтому они не смогли дойти до этих источников, и мусульмане смогли захватить эти источники. Священный Коран тоже указывает на то, что в это время в этих источниках воды было немного, и мусульмане почувствовали, что их потребности в воде больше, чем содержится в этих источниках. Земля, на которой находились мусульмане, также была не очень хорошая, там было много песка, и ноги вязли в нем. Но затем Всевышний Аллах оказал свою милость, и начался дождь. И благодаря дождю мусульмане смогли создать водоем и собрать воду. И с другой стороны, из-за дождя земля уплотнилась, и мусульмане смогли стоять на ней. А земля и вода под курайшитами стали грязными. Хазрат Ибн Аббас рассказывает, что посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, явился ангел Джабраиль и сказал: тот совет, который дал Хазрат Хабаб бин Мунзар, является правильным. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: о Хабаб, ты дал мне очень разумный совет. В битве при Бадре знамя племени Хадрадж было у Хазрата Хабаба. Когда он участвовал в битве при Бадре, ему было
33 года. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в своей книге пишет про него. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, узнал от своих разведчиков о том, что армия курайшитов приближается, он отправил Хазрата Хабаба бин Мунзира, чтобы он узнал количество и силу врагов. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, дал ему также указание, что в том случае, если количество и силы врагов будут больше, чем у мусульман, и возникнет какая-то опасная ситуация, то не надо рассказывать об этом всем, а рассказать только ему наедине, чтобы мусульмане не отчаивались. И он поступил очень разумно. Он скрытно узнал всю информацию и, вернувшись, рассказал обо всем посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Яхья бин Саад передал, что в день Курайби и день Аль-Насира, Явм-аль-Назир, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, советовался с людьми, Хазрат Хабаб встал и сказал: «Я считаю, что мы должны остановиться поближе к жилому кварталу, чтобы узнать планы врагов и чтобы суметь защитить себя должным образом». Посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, понравился его совет. Он умер во время халифата Хазрата Умара. О событии, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, скончался и Хазрат Абу Бакр Сиддик контролировал ситуацию, рассказывается, что Хазрат Абу Бакр Сиддик, радиллаху анху, восхвалил Всевышнего Аллаха и сказал: «Тот из вас, кто поклонялся Мухаммаду, пусть знает, что Мухаммад умер. Кто же поклонялся Всевышнему Богу, знайте, Всевышний Аллах вечен, его не постигнет смерть». После этого он прочитал аят: «Воистину ты смертен, и они смертны». И Мухаммад только посланник, воистину прошли уже земной путь посланники до него. Неужели, если и он умрет или будет убит, вы обратитесь вспять? И тот, кто обратится вспять, ничем не повредит Аллаху, и воздаст Аллах благодарным. Сулейман рассказывает, что в это время мусульмане зарыдали, и ансары собрались в доме Саада бин Убада и сказали, что один глава должен быть из курайшитов и один из ансаров. Хазрат Абу Байда бин Аль-Джаррах передал, что они пришли к ним, и Хазрат Умар хотел им что-то сказать, но Хазрат Абу Бакр Сиддик остановил его. Хазрат Умар рассказывает: «Клянусь Аллахом, я хотел говорить тогда, потому что речь, которую я подготовил, мне очень понравилась, и я побоялся, что Хазрат Абу Бакр Сиддик, радиллаху анху, не сможет так сказать». Но потом начал говорить Хазрат Абу Бакр Сиддик. Его речь была настолько величественной, что никто из людей не смог бы так сказать. В своей речи он сказал: «Мы являемся главами, вы являетесь советниками». Хазрат Хабаб бин Манзар сказал: «Нет, это не так. Клянусь Аллахом, это не так». Я рассказываю об этом событии по той причине, что здесь упоминается Хазрат Хабаб бин Манзар. Хазрат Хабаб бин Манзар сказал: «Клянусь, что мы никогда на это не согласимся. Один глава будет из ансаров и один из курайшитов». Хазрат Абу Бакр Сиддик сказал: «Нет, мы являемся амирами, а вы являетесь советниками.
Потому что курайшиты стоят выше всех из арабов и занимают самый высокий статус среди арабов, и также являются самыми древними арабами, поэтому принесите баят Умару или Абу Убайде. На это Хазрат Умар сказал: нет, мы дадим баят, мы принесем баят вам, потому что вы являетесь нашим главой и лучшим из нас. И из нас вы являетесь самым любимым посланником Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. И при этом Хазрат Умар взял его руку и дал, и принес ему обет верности. Хазрат Хабаб бин Мунзар передает, что ангел Джабраил явился к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и спросил: что вам больше всего нравится из двух вещей, чтобы вы были вместе со своими сподвижниками в этом мире, или чтобы вы вернулись к своему владыке вместе со всеми обещаниями о вечных милостях рая, которые вам нравятся и которые являются отрадой ваших глаз? Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, спросил у своих сподвижников: что вы посоветуете? Сподвижники сказали: о посланник Аллаха, нам больше нравится, чтобы вы были с нами, вместе с нами, и указывали на недостатки наших врагов, и молились Аллаху, чтобы Всевышний Аллах помог нам против них, и чтобы вы также сообщали нам о божественных откровениях. Выслушав это, святой посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, обратился к Хазрату Хабабу бин Мунзару и сказал: что случилось, почему ты молчишь? И Хазрат Хабаб бин Мунзар передал: о посланник Аллаха, делайте то, что Всевышнему Аллаху, что по нраву вам что Всевышнему Аллаху нравится для вас. И святому пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, понравился мой совет. Был еще один сподвижник посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, Рафа бин Малик бин Аджлан. Рафе бин Аджлан. Он был ансаром и умер в начальный период правления Хазрата Амира Муавии. Его кунья была Абу Муаз. Его мать Умми Малик бин Убай бин Салюл была сестрой Абдуллаха бин Убай бин Салюла, одного из глав лицемеров. Рафа бин Рафе бин Малик бин Аджлан принимал участие в баяте Угба, участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде и при Хандаке. Участвовал в баяте Ризван. Он также участвовал во всех битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. У него было два брата, Халид бин Рафе и Малик бин Рафе, которые также участвовали в битве при Бадре. Хазрат Маас передал от своего отца Рафа бин Рафе, что его отец участвовал в битве при Бадре. И он передал, что ангел Джабраил явился к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и сказал: как вы считаете, какой статус имеют верующие мусульмане, которые участвовали в битве при Бадре? Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, изрек: они лучшие из верующих или похожие на это? Хазрат Джабраиль сказал: ангелы, которые принимали участие в битве при Бадре, также имеют высокий статус. Это повествование есть в сборнике хадисов Бухари. Хазрат Саид Зайнуль Абидин Валиуллах Шах Сахиб написал толкование к хадисам Бухари. И в нем он дает разъяснение того, каким образом ангелы участвуют в битвах. В священном Коране Всевышний Аллах изрекает: вспомни, когда владыка твой внушил ангелам: я с вами, так укрепите тех, которые уверовали. Я вселю в сердца тех, которые не уверовали, страх. Бейте же по шеям их и бейте по каждому кончику пальцев их. Когда в этих хадисах говорится о присутствии ангелов и о том, что видели ангелов в битвах, то это происходило в виде видений. И участие ангелов в битвах имеет соответствующий характер, а не участие в них посредством мечей и копий. Ангелы не брали в руки какие-то мечи или копья, их можно было увидеть только духовным зрением. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, их видел, их видели также их сподвижники,
и их видят также святые люди. Каким образом ангелы Аллаха влияют на битвы? То, что главы курайшитов разозлились и потеряли контроль над собой из-за событий в Нахле, это было результатом влияния ангелов. И это событие стало причиной для последующих битв, в которых исполнилось предопределение Всевышнего Аллаха о гибели неверующих курайшитов. Методы ведения войны ангелов отличаются от наших методов ведения войны. В битве при Бадре враги заняли место на возвышении, а посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, со своими сподвижниками расположились в низине, и враги не смогли увидеть, что их было мало. Шел дождь. Каждая стрела сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, которую они выпускали, точно находила свою цель. И поскольку все стрелы сподвижников достигли своих целей, враги начали испытывать страх, а сподвижники начали сражаться с еще большей решимостью. Все это было результатом влияния ангелов, о котором Всевышний Аллах сообщил посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, заранее следующими словами. Когда взывали вы о помощи к владыке вашему, и он ответил вам: я помогающий вам 1000 ангелов, следующих один за другим. Здесь мы можем ясно увидеть, что в результате принятия молитв посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, что в мирских средствах появилось движение, оказывающее особое положительное влияние. И когда мы в целом смотрим на эти события, то мы можем ясно увидеть влияние действия ангелов. Кто спас посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в Мекке и отправил его в очень опасное для него время? И кто сделал жителей Мекки невнимательными? Затем, кто сделал так, что неверующие курайшиты, подойдя к пещере Саур, не смогли найти посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и прекратили его преследовать? Кто привел посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, под защиту в Медине и сделал ее центром развития ислама? Затем Хадрат Аббас, оставшийся в Мекке после хиджры, будучи многобожником, при этом любя посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сообщал ему о благих намерениях и планах курайшитов в Мекке. Все это было результатом влияния ангелов. И таким образом ангелы оказывают свое влияние. Все победы посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, во всех битвах объясняет аят: «Я помогающий вам 1000 ангелов, следующих один за другим». Затем уважаемый Шах Сахиб пишет: «Я учился Сахиху Бухари у Хадрата первого халифа, обетованного мессии Мауляны Нуруддина. Я также брал у него уроки священного Корана. Хазрат первый халиф относительно ангела говорил, что Нуруддину тоже посчастливилось общаться с ангелами. Система ангелов является величественной системой. Для реализации каждой человеческой способности назначен ангел. Человек обладает способностью видеть, слушать, чувствовать, ощущать, размышлять и думать, и если ангелы не будут помогать в реализации всех этих способностей, то они становятся недейственными, даже вредными. Стрела и пуля могут достигнуть своей цели только тогда, когда ум и сознание человека работают нормально.
и он может определить расстояние до цели. Стрела может достигнуть своей цели только тогда, когда его сердце и мозг, то есть когда сердце и мозг человека функционируют нормально. Хазрат Первый Халиф сказал, что за реализацию каждой человеческой способности назначен ответственный ангел. И это относится к каждому человеку, будь он в состоянии веры или в состоянии неверия. Священный Коран определяет их количество 3000, когда упоминается битва при Бадре, и 5000 в битве при Ухуде. Это отличие зависит от времени и места, а также от важности обязанностей. В битве при Бадре количество врагов было меньше, а в битве при Ухуде больше, и поэтому в битве при Ухуде было больше опасностей, и было обещание о ниспослании большего количества ангелов. Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране, и помощь только от Аллаха Всемогущего Мудрого. Атрибуты Всевышнего Аллаха Всемогущий и Мудрый требуют прекрасного планирования и совершенной и сильной победы, в которой все детали средств помощи тесно связаны друг с другом и обладают способностью укреплять и оказывать продолжительное влияние. И они еще больше укрепляются и усиливаются с помощью божественного планирования. Это является подробным объяснением того, как воюют ангелы Аллаха, которых не спасает Аллах, и это противоречит тем представлениям, что они сами убивают людей. Некоторые люди считают, что и даже есть повествование о том, что ранения людей, на которых нападали ангелы, отличались от ранений, на которых нападали люди. Это ошибочное мнение. В действительности они, ангелы, наставляют человеческие способности, управляют ими, и когда ангелы делают это, то таким образом они воюют. Хазрат Яхья передает о Хазрате Муаз бин Рафе, что он участвовал в битве при Бадре, а его отец Хазрат Рафе участвовал в битве при Хандаке. Хазрат Рафе часто говорил своему сыну: «Мне больше нравится мое участие в битве при Хандаке, чем участие в Баяте Ухба». Хазрат Маас бин Рафе участвовал в верблюжьей битве и битве при Сифине на стороне Хазрата Али. Согласно одному повествованию, когда Хазрат Талха и Хазрат Зубай вышли во главе армии в сторону Басры, то жена Хазрата Аббаса бин Абдуль-Муталиба Уммиль Фадль бин Харис сообщила об этом Хазрату Али. Хазрат Али сказал: «Люди напали на Хазрата Усмана и убили его, и потом они без всякого принуждения принесли мне обет верности. Я не принуждал их к этому, и мне также принесли баят Талха и Зубайр, и теперь они вместе с армией вышли на стороне Ирака». На это Хазрат Маас бин Рафе сказал: «Когда святой пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, покинул этот мир, мы думали, что мы, ансары, имеем больше прав на халифат, потому что мы помогали посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и мы имеем высокий статус в религии. Но вы сказали, что вы имеете более высокий, мухаджиры имеют более высокий статус, потому что они первыми приняли ислам, и они являются друзьями и близкими посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Вы напоминали нам об Аллахе и сказали: не ссорьтесь с нами по вопросу халифата посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. И вы хорошо знаете, что в это время мы оставили в покое и вас, и вопрос о халифате. И мы больше не спорили об этом. И мы отдали обет верности халифу времени, и в этом обете верности мы поклялись, что будем полностью слушаться его. Причина этого заключалась в том, что мы видели, что все это было истиной,
и что вы следовали священному Коране и сунне посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Поэтому у нас не было другого выхода, кроме того, чтобы мы согласились с вами и принесли вам обет верности и никогда не отступали от него. Теперь вам противодействуют люди, которые не являются лучшими для вас, и вы более любимы для нас, поэтому дайте нам указания. В это время пришел Хаджадж Ансари и сказал: «О глава правоверных, мы должны решить этот вопрос, прежде чем станет поздно, и я не боюсь за свою жизнь. О ансары, помогите главе правоверных так же, как вы в первый раз помогли посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Клянусь Аллахом, что эта помощь никак не отличается от первой помощи, кроме того, что первая была выше по статусу». Он умер в первые дни правления Хадрата Муавии. Таким образом, это было упоминание о некоторых сподвижниках посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Сейчас я хочу дать одно разъяснение в связи с одним событием, о котором я рассказывал в своей предыдущей пятничной проповеди. Я рассказывал о Хазрате Амаре бин Ясире, что в связи с его смертью Хазрат Амар бин Аль-Ас выразил большое сожаление и очень сильно переживал, потому что он слышал слова посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, о том, что Ара бин Ясира убьет группа мятежников. И Амара бин Ясира убьет группа мятежников, и Хазрат Амр бин Аль-Ас сильно переживал, потому что он воевал на стороне Хазрата Муавии. И те, кто убили Хазрата Амр бин Аль-Аса, были из армии Хазрата Муавии. В общем, в связи с этим люди поднимают вопрос о том, почему в то время, когда они были из группы мятежников, о них упоминается с уважением. В литературе общины Хазрат Муавия тоже занимает особое место. В первую очередь, сподвижники посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, имеют высокий статус. И это не наше дело, чтобы мы говорили на кого-то из них. Аллах просил, а кого нет. По каким бы причинам, из-за каких бы ошибок не произошло это злосчастное событие, вследствие которого страдали мусульмане, мы не должны говорить о том, что кто будет прощен, а кто нет. Эти вопросы поднимались и у тех людей, которые жили в то время. И для устранения своего беспокойства они обращались к Аллаху, говоря, что обе группы, которые воюют друг с другом, являются сподвижниками посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. И они просили наставления у Всевышнего Аллаха. В этой связи есть одно повествование о том, что Абу Зуха передает, что Амр бин Шарахбил Абу Мисара, который был одним из выдающихся учеников Хазрата Абдуллах бин Масуда, видел во сне цветущий и плодоносящий сад, в котором было установлено несколько шатров. И в этих шатрах были Хазрат Амар бин Ясир и Хазрат Абуль-Кала. Хазрат Абу Мисара удивился этому и спросил, как это стало возможным. Они же воевали друг с другом. На это они получили ответ, что эти люди нашли Аллаха, оказавшим им большое прощение, и поэтому они оказались вместе. Так что эти вещи уже относятся к Аллаху, и это не наше дело, чтобы мы давали место этим событиям и этим разногласиям в своих сердцах. Потому что именно из-за этих битв мусульмане отдалились друг от друга, и среди мусульман появилось отсутствие единства. И результат этого мы видим сегодня. Эти события являются уроками для нас, чтобы вместо того, чтобы мы думали об этих вещах, мы создавали единство между собой. Однажды, когда я рассказывал одно событие о Хазрате Муавии из писаний Хазрата Обетованного Реформатора, один мусульманин Ахмади из одной из арабских стран написал мне, что это была группа мятежников и убийц, и он был главой этой группы. Почему вы упомянули о нем с таким уважением? То повествование о сне и о большом прощении и благословении Всевышнего Аллаха для него тоже является достойным ответом. Нам надо обратить свое внимание на свое исправление, посмотреть на свои недостатки. Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, в некоторых местах также хвалил Хазрата Муавию.
Так что мы тоже вместо того, чтобы обращать внимание на их недостатки, должны получать у них уроки. В истории ислама рассказывается об Амире Муавии, что когда он и Хазрат Али воевали между собой, и разногласие между ними увеличивалось, в это время один христианский правитель подумал, что состояние мусульман сейчас слабое, и сейчас хорошее время для того, чтобы напасть на них. Когда Хазрат Амир Муавия узнал об этом, он сказал: если вы так думаете, то помните, что если вы нападете на Хазрата Али, то первым военачальником, который будет воевать под знаменем Хазрата Али и на стороне Хазрата Али, будет Амир Муавия. Так что остерегайтесь. Одним словом, статус этих людей очень высокий. Дай нам, Аллах, возможность, чтобы мы всегда были вместе, едиными и всегда увеличивались в благодеяниях. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.